И всем привет, дорогие друзья! Сегодня краткий обзор на наш парк в городе Краснодара, Чистяковскую Рощу. Чистяковская Роща – это один из старейших, крупнейших парков Краснодара площадью 36 гектар, расположенный в центре округа в границах улиц 40 лет Победы, Колхозной и Зиповской. Заложенный в 1900 году, парк назван в честь градоначальника Гавриила Чистякова. В 2009 году он был признан лучшим парком развлечений в России. Парк был заложен в 1900 году по инициативе городской главы Гавриила Степана Чистякова. Деревья сажали ученики местных школ и семинарий. В 1923 году роща была переименована в Первомайскую, позже парк культуры и отдыха Первомайский. Историческое название вернули в 2000-х годах. В парке есть аллеи с ветвевыми деревьями: ясень, сосна, липа. Аттракционы крупнейших в городе: веревочный парк, детские площадки, фонтаны, книжный рынок. На территории находится мемориал жертвам фашистского террора, а также копия пирамиды города побратима Карлсруэ. В парке можно встретить очень-очень много белок, голубей и разных птиц, например, соек. Очень много кормушек по парку, а также питья для птиц и белочек.